Лед был еще убил, бля. Ебаный в рот, не то нахуй. Что, лед повзрослел, что ли? Ну все, Володька уже там закинул. Ну что, пробуем? Пробуем. Так. Пробуем закидывать. Ведь неудобно снимать. Ну все, закинули. Пойдем посидим и будем долбить. О да! Вот он. Есть. Неплохой экземплярчик. Видал, что, бля? О, пошел. Ой, давай. Не. Огромная, бля, какая-то. Сука, наверное, губы трясутся. Ой, не, блядь, огромный. Вот теперь вытащи, попробуй. Видишь, хвост опять сунул. Иди, блядь, опусти, блядь. Нормально. Сука, рыбу съел, блядь. У меня тоже съел. Ну ладно, за вторую рыбку сейчас по 50 грамм, как положено. И пойдем дальше рыбачить. Да? А? Да? Забыл ширинку застегнуть, блядь. Разошелся замок, блядь. Все, давай, короче, рыбу пора ловить идти. Ой, кисель, блин. Ну вот, ребята, второй есть поменьше, ну, наверное, такой же. Долго я его выуживал. Сначала сожрал наживку все. Теперь вытащил. Нормальный экземпляр.